Уже более 15 лет мы специализируемся на квалифицированном ремонте пластиковых окон любых производителей. Сейчас мы покажем вам на конкретном примере, как наши специалисты ремонтируют пластиковое окно в самой обычной квартире. Чаще всего к нам обращаются в случаях, когда треснул или разбился стеклопакет, когда идет продувание между подоконником и рамой или между створкой и рамой, а также в ситуациях, когда створка закрывается туго или даже с треском. В этом случае чаще всего при закрытой створке ручка не доходит до ровного вертикального положения. В нашем сегодняшнем пациенте все три проблемы встретились разом. При осмотре стало понятно, что помимо очевидных дефектов сломался еще и центральный замок. Достаточно просто открыть створку и посмотреть на раму. Если ее недавно не мыли, то будет видна пыль и грязь, которая появляется в результате продувания с улицы. В морозы из этого окна сильно дуло, и чтобы сохранить тепло в квартире, хозяин поставил на подоконник обогреватель. Поэтому стекло в стеклопакете лопнуло. Дело в том, что если холодное стекло резко нагреть, оно трескается в результате возникающего внутри стекла термошока. Так как стеклопакет треснул и его в любом случае придется заменить, мы поменяем обычный стеклопакет на теплопакет с улучшенными характеристиками по звукоизоляции и теплосбережению. В данном стеклопакете внутреннее стекло представляет из себя шумоизоляционный триплекс. В промежуточных камерах данного стеклопакета закачан инертный газ аргон. Он улучшает тепло- и звукохарактеристики, а самым главным барьером от потери драгоценного тепла будет мультифункциональное стекло. Его покрытие устроено таким образом, что инфракрасное излучение, исходящее от отопительных приборов, будет отражаться от этой поверхности и возвращаться обратно в квартиру. Однако в жару этот мультифункциональный стеклопакет не менее полезен. Он блокирует проникновение жары в квартиру и сохраняет комфортную прохладу от кондиционера, снижая тем самым ваши расходы на электроэнергию. Далее мы проверяем прилегание створки к раме с помощью листа бумаги. В закрытой створке лист очень легко проходит, а это означает, что плотного притвора нет, и в данном месте холод проходит в квартиру. Лед на примыкании рамы и подоконника подтверждает наше заключение. Идет промерзание в данном месте из-за отсутствия монтажной пены под отливом и подоконником. Каждый сервисный мастер нашей компании имеет на вооружении лазерный тепловизор, с помощью которого проводит дополнительный осмотр окна на предмет промерзания. Загорающийся индикатор красного цвета в верхней части прибора означает, что это опасная зона. Здесь может образовываться плесень, вода и лед. Свечкой или пламенем от зажигалки по количеству отражений огня можно определить, сколько стекол установлено в данном стеклопакете. К сожалению, нередко встречаются обманутые заказчики, которые приобретали стеклопакет с 3 стеклами, а в итоге получали всего лишь с 2. Далее мы снимаем старый стеклопакет с помощью специального инструмента. Данную работу не рекомендуется проводить самостоятельно, чтобы избежать неприятных последствий. Снимаем разбитый стеклопакет и освобождаем доступ к уличному отливу. Видно, что отлив установлен без утепления и не закреплен как следует. В результате этого в ветреную и дождливую погоду возникал неприятный шум, который не давал покоя соседям и жильцам квартиры. Также из-за отсутствия монтажной пены под отливом и подоконником возникает промерзание между подоконником и рамой. Зимой образуется лед и охлаждается сам подоконник, из-за чего постоянно вянут домашние цветы. Вдобавок к этому окно выходит на дорогу, и жильцов постоянно беспокоит шум от проезжающих автомобилей. Снимаем отлив и удаляем старую пену. Пена легко удаляется, потому что, во-первых, ее очень мало, а во-вторых, она нанесена на пыльную поверхность, вследствие чего необходимое сцепление с поверхностью отсутствует. Просверливаем подставочный профиль окна и с помощью специального приспособления вкачиваем пену под подоконник. Пропениваем под отливом, предварительно очистив и смочив поверхность водой. Затем устанавливаем отлив. Теперь, когда пена застынет, отлив уже никогда не будет шуметь от дождя и сильного ветра. Крайне важно правильно установить подкладки под стеклопакет. От этого зависит время службы стеклопакета. При неправильно распределенных нагрузках со временем стекло может просто лопнуть. Очищаем раму от грязи, а главное прочищаем дренажные отверстия, которые играют очень важную роль. Если вода не будет сливаться по этим каналам, она будет скапливаться внутри рамы, и зимой стеклопакет просто расколется от замерзшего льда. Далее снимаем оконную створку и устанавливаем новую фурнитуру. Фурнитура Winghaus производства Германии изготовлена полностью из устойчивого металла, дает хороший притвор створки к раме, имеет скрытую многоступенчатую гребенку, позволяющую устанавливать створку в режиме проветривания в нескольких положениях.
имеет базовую противовзломность, надежность, долговечность и повседневный комфорт. Именно это отличает фурнитуру Winghouse от конкурентов. Устанавливаем новый резиновый уплотнитель. Наша компания использует уплотнитель, созданный по уникальной технологии. Данный уплотнитель прошел испытания в суровых погодных условиях. Его эластичность не меняется в течение всего срока службы. В сечении имеются две камеры, которые плотно прилегают к раме и обеспечивают двойную защиту от продувания при самых сильных порывах ветра. И, наконец, устанавливаем ручку Шуко. На первый взгляд, кроме приятного дизайна, в ней ничего особенного и нет. Однако стоит только взяться за ручку, и становится понятно, что с точки зрения эргономики ей просто нет равных. Давление распределяется так, что самая большая створка будет открываться и закрываться гораздо легче, чем с любой другой ручкой. Ручка удобно располагается в руке, а выемки под пальцы с обратной стороны исполнены так, что будут удобны и взрослым, и детям. После завершения всех работ еще раз проверяем периметр окна тепловизором. Зеленый индикатор показывает, что все проблемы устранены. Теперь в квартире будет не только тепло, но и тихо.